Я бы хотела поговорить на такую странную, казалось бы, тему, а, связь между Босхом и Бэнкси. Мгм. Но мы, поскольку с тобой философы и культурологи, для нас, мне кажется, это нормально связать Босха и Бэнкси. Там, ну, допустим, для искусствоведов, наверное, это было абсурдом бы. Но мне кажется, тут самое интересное посмотреть. Ну, во-первых, что такое Босх сначала, да, Мгм. разобраться. Да, и почему к нему такой, например, интерес современных зрителей, да. И вообще, есть ли какая-то связь действительно с искусством 20 века, ну, допустим, с сюрреализмом, и дальше уже вот обсудить, как изменилось восприятие искусства именно уже в наше время, да, и, собственно, вот вся эта связь времен, наверное, самая Мгм. интересная. Но вот и в связи с этим, если мы начнем, да, может быть, с Босха, вот меня, например, всегда волновал вопрос, вот к чему, к какой эпохе его относить. Мгм. Кто он? Он средневековый художник, он ренессансный художник, или он уже, то есть, перешагнул туда сразу в новое время? Для меня Босх, безусловно, художник, с одной стороны, очень сильно детерминированный, интегрированный в средневековую культуру, в средневековую картину мира, позднесредневековую. Ну, я вообще за французское понятие долгого средневековья, и я готова его la longue durée продолжать вплоть до 20 века, пока не появилось электричество, и все не стали ездить на машинах, летать на самолетах. В принципе, я вот готова рассматривать средневековье как некоторую категорию культуры, куда мы и сейчас можем с тобой попасть, если поедем на дальний русский север, и там будем жить в деревне без электричества. Мне нравится вот это именно как тип культуры, такое понятие средневековья. И я очень не люблю термин «возрождение». Я честно считаю, что его придумал Вазари, потом повторил Бурхард в XIX веке. Его вот сделали такой концептом историческим. И я бы вообще по возможности, наверное, отказалась от него только применительно к итальянцам определенного периода времени. Что касается Иеронима Босха, когда я его следую, я правда вижу, что вот он берет свои идеи, берет образы из средневековой литературы, из фольклора, из миниатюр и трансформирует, тем не менее, превращает их уже в свои визуальные притчи, в свои визуальные тексты. И вот тот факт, что он может брать из среды и создавать какой-то свой интертекст, вот это его маркирует, на мой взгляд, как абсолютно уникального художника и как современного художника, как художника, который шагнул намного дальше своей среды. Кстати говоря, как ты считаешь, вот что значит проинтерпретировать Босха? Вот что там можно такое найти, скрытое, или не знаю, как вот зрителю, например, да, там не подготовленному, не искусствоведу, там, не профессионалу, да, вот что ему там такое хочется узнать, что там что-то действительно, как ты думаешь, можно такое интересное, да, найти? Ты знаешь, хороший вопрос. Я думаю, с одной стороны, просто вот зритель, который подходит к картинам, он в первую очередь смотрит, созвучны ли они ему, вот непосредственно его переживаниям этой картины. И Босх, он же такой иррациональный в чем-то художник, если ты глубоко не копнул в саму эпоху. И вот это пространство некоторого вакуума, незнания, ты не понимаешь, что здесь происходит, оно заставляет тебя всматриваться и начинать фантазировать самому. И мне кажется, что вот Босх, тоже поскольку жил в такую эпоху краха, он похож вот на людей, которые переживали 90-е годы, когда у тебя все совсем есть. У тебя есть и Кашпировский, у тебя есть и современное искусство, у тебя есть и не разрушившиеся диалоги, и Святая Русь. И вот у нас такие 90-е, в которых все кишит. И при этом старое тоже закончилось, а новое еще не создано. И вот Босх для меня это художник вот такой эпохи, когда мы находимся в социальных депрессиях, некоторых исторических, то он находит своего зрителя, потому что вот его образы сами, они про вот то, как в разные эпохи все смешивается и еще не создается чего-то конкретного. Поэтому, мне кажется, он тоже стал так популярен именно в 20 веке. Он был популярен в 16 веке, очень много подделок у него было, он последователь. Потом его подумали, еретик какой-то, отложили на полку.
Он снова всплыл в 20-м, и больше всего как раз между Первой и Второй мировыми войнами. Как раз его сюрреалисты откопали, Сальвадор Дали и Магрит. Они увидели в нем типа дедушку, прадедушку сюрреализма, что вот Босх, он позволил своему либидо течь на пространство полотна, и типа все средневековье зажимало человека, а Босх его вот раскрепостировал, и настоящие такие трансцендентные свои видения, сны смог изобразить. Это, соответственно, предложили сюрреалисты. Вообще, на самом деле, действительно, то есть повторяющиеся, да, какие-то вот кризисы эти, да, какие-то моменты смены парадигм, да, вот глобальный действительно это и Ренессанс, и тут вот снова модернизм, да, который вот, появляется. Конечно, я как раз тебе и вела к смене парадигмы, что вот Босх у нас маркирует смену парадигм очень сильно. И потом, в общем-то, у нас выстраивается вот эта нововременная рационально-позитивистская достаточно парадигма, и она терпит крах после Первой мировой войны, а потом повторно после Второй мировой войны. И поэтому вот этот наш какой-то личный, наверное, взгляд эпохи зрителя, он проецируется на Босха. То есть, когда мы просто зрители, мы проецируем свое на него и в нем видим некоторое созвучие своей эпохи. Но с другой стороны, смотри, если мы посмотрим на историю развития искусства, да, мы можем сказать, что, ну, допустим, разбить ее всю на два больших блока. Это вот все традиционное искусство, да, ну, допустим, условно говоря, до 20 века. Оно все равно же примерно по одним там законам, да, строилось, так? И другая часть, вот совершенно другое все, по другим законам, это все, что вот с модернизмом начинается, да, с авангарда и так далее, ну и в результате приводит нас к Бэнкси в результате, так? Но и вот в чем тут разница, в чем тут ключевые такие радикальные изменения, в чем разница между восприятием, созданием и так далее. Я-то, например, вижу эту разницу в том, что в традиционном искусстве все равно все, что изображается, оно все имеет какую-то историю. Ну, то есть это то, что называется нарративом, то есть нарративное искусство. То есть ты его не в чистом виде воспринимаешь, то есть вот то, что как раз предложили уже потом авангардисты, не чистую форму, точнее сказать, да, а ты все равно должен это связывать с каким-то содержанием, ну, условно говоря, там, с мифологической историей, да, там, с библейским каким-нибудь сюжетом. В самом чистом виде вот такой формализм, конечно, у абстракционистов проявляется. Там вот черный квадрат, он и есть черный квадрат. А человек, поскольку он привык все связывать с какими-то историями, сюжетами, вот он смотрит на этот черный квадрат, никак не может понять, и что это такое. То есть ему все равно хочется какую-то историю с этим связанную, да, а ему малечка говорит, да нет, это просто черный квадрат, да, и все, больше там, ну, то есть, вот это там супремус, это там какая-то наивысшая форма, но главной-то истории там никакой нет. Я бы, наверное, делила бы мягче, потому что с моей точки зрения элементы условно как модернизма, так и постмодернизма присутствуют в разных эпохах, и мы там можем обнаружить, например, в поздней Римской империи, когда мы вот с таким чрезмерным уже искусством а-ля эпохи Диоклетиана сталкиваемся, вот эти вот излишества, потом для меня барокко становятся по отношению к возрождению, таким некоторым постмодернизмом и так далее. То есть я бы следовала здесь, может быть, в чем-то за Леотаром и старалась бы видеть постмодернизм как тоже некоторое состояние внутри культуры. Может быть, немножко какая-то циклическая модель получается, но тем не менее. А для созерцания произведения искусства, ты знаешь, очень сложно сказать, потому что, мне кажется, с одной стороны, сам человек, вот его вторая сигнальная система, его способность к символизации, к производству речи и абстрактной мысли не дает ему возможность условно увидеть все табула раса или сделать феноменологическую редукцию, эпохе, и увидеть просто черный квадрат. Ну, с другой стороны, сами-то они совершили эту феноменологическую редукцию, то есть они там действительно что-то себе очистили. Но если смотреть, что там говорил Кандинский, Малевич или Мандриан, на мой взгляд, они просто хотели очистить вот эти нарративы и свести их к каким-то базовым нарративам, к базовым принципам.
И для Кандинского это становится музыка или точка и линия. То есть это просто сведение к минимальной форме, к мифологеме, как вот наименьшей степени, наименьшей частицы этого мифа. Вот, такие мифологемы по принципу Левестросовски, то есть вот прям азбука. И, на мой взгляд, и Малевич, в принципе, своим супрематизмом, он вот эту всю огромную там, палитру, историю живописи, он показал, как она сводится к чему-то абсолютно базовому, но принципиальному для выразительного искусства. Вот смотри, теперь, вот как ты думаешь, модернисты, они, на самом деле, как мне кажется, да, заложили эту тенденцию концептуализма, то есть когда как будто бы содержание, да, которое вот придумал сам художник, оно на самом деле никакого отношения к тому, что он нарисовал, не имеет. Но он все время заставляет зрителя, да, как-то это все взять и соединить таким искусственным образом. И из-за этого, мне кажется, и появляются такие феномены, как Бэнкси. Но вот перед Бэнкси, например, еще было несколько интересных художников, которые придумали, ну, такой свой арт-бренд. Вообще, надо сказать, что и модернисты тоже, они уже вот начали. Да, это дело, да. Да, ну, потому и что... Дюшан, и Дали. И еще, мне кажется, усугубили вот эту вот тенденцию уже модернисты второй волны. Это еще больше всего, мне кажется, удивляет этот японский художник, он Кавара, который просто ставил даты. Да, холст, там дата, ну, таким типографским способом. Ну, причем там может быть разного цвета, но он придумал какую фишку. То есть он складывал это все в коробку и туда клал, допустим, газету, да, того дня, ну, для того, чтобы это было все достоверно. Называют это концептуализмом, да. То есть вот зритель, чем он, так сказать, должен наслаждаться в этом произведении искусства? Как ты к этому относишься? Мне кажется, что зритель не должен наслаждаться. Вот, он должен делать какое-то другое усилие по отношению к этому искусству. И действительно, для меня концептуалистское искусство, оно резко начинается после Второй мировой войны. И я его, конечно же, тоже соединяю с кризисом там, постструктурализма, с постмодернизмом и с разрушением вот этих больших метанарративов, которые мы получаем после краха систем рациональных, созданных в европейском мире, в европейском пространстве, колониальном, мускулинном, где ценится автор, где ценится истинный художник с большой буквы, и обязательно тебе глубокомысленный месседж должен быть в картине. И я чувствую вот радикальный отход именно от этого. Типа, художник, ты мне транслируй истину. Нет, потому что истина нас заводит в Освенцим, потому что дальше мы начинаем думать, а какая истина больше, а у кого длиннее. И получается, что у нас есть ряд людей, которые истиной не обладают, следовательно, они, может быть, вообще не люди, и так далее. И искусство, мы можем посмотреть как литература или там художники, которые были под воздействием идеи гегелианства и неогегелианства, они все равно проводники вот все время философии и этих идей, которые детерминируют, определяют жизнь Европы и мира. И вот вторая половина 20 века для меня, она учит человека не искать глубокого вот этого вот трансцендентного смысла, не показывать красивое, чтобы не проводить эту дихотомию между красивым и безобразным. И эти вещи очень тяжело в нас сдвинуть, потому что у нас есть какие-то базовые категории: лево-право, вверх-вниз, черное-белое и мужское-женское, да, европейское-неевропейское, вот, которые, в принципе, очень репрессивны, и мы поэтому репрессивны по своей природе. Как отказаться от этого? И как нам искусство может помочь в том, чтобы отказаться? И для меня концептуалисты, они прорабатывают идеи, на которых зиждется наша цивилизация. Когда мы начинаем прорабатывать эти идеи, мы их деконструируем, они перестают быть такими демиургами, которым мы просто следуем автоматически. И Бэнкси для меня художник, который прорабатывает радикальным образом городскую среду. Да, потому что город – это кошмар, да, это большой брат, это тоталитарное пространство, никакого представления о свободе в нем нету, ты под надзором, и надзор других тебя определяет твой там
гендер, твой внешний вид, твою одежду. Город, безусловно, исторически создавался как место управления людьми, для того, чтобы можно было управлять этим обществом. И в Бэнкси я вижу любимый сердцу анархизм, безусловно, где он вот в этой огромном метанарративе, он его ставит под вопрос, он задает неуместные вопросы, он оголяет социальные проблемы и язвы. И для него город тоже становится исчадием ада, и в принципе как и для Босха. Вот если посмотреть на босхианский ад, то у него, вот в чем еще его оригинальность и индивидуальность, у него ад — это город. Да, у него Босха? у Босха, да. Если посмотреть задний фон ада, так никто не изображал. Обычно ад — это некоторое пространство, достаточно абстрактное. Там есть определенные топосы ада, это мост, например, может быть, или река, но у Босха город. И вот я вижу... Ну это, наверное, такая тенденция, как у голландцев у всех, да, все переносить в какую-то повседневность. Повседневность, но я еще вижу вот у Босха антицивилизационную критику, такую практически Лев Николаевич Толстой здесь у нас появляется, потому что для него город с его профессиями, с его образом жизни, с его модниками, с капитализмом, это проводник греха и разврата, блуда, который у него потом ведет всех в ад. И сам ад у него представлен как норма городской жизни. И вот это же тоже эпоха 15-16 век, строительство и мегаполисов, и больших экономических центров в Средневековье и в новом времени. И переваливая обратно к Бэнкси, да, он тоже показывает эти английские города, ну сначала изначально, да, английские города, Бристоль, потом Лондон, такие центры имперских амбиций, которые вот недавно разрушились. И он начинает проводить эту деконструкцию социальную и делать открытое, бесплатное, свободное искусство. Вот это для меня еще очень важно. Первый его акт того, как это не коммерциализируется в пространстве города. Понятно, что потом это превратилось, и сейчас это превратилось в такой... Сам парадокс того, что стрит-арт — это действительно протестное движение, вроде бы оно все против общества потребления, вот этого капитализма и так далее, и так далее. И тут же эта система его же самого и пожирает, получается, так? То есть она из него делает коммерческий тоже продукт, да, вот Бэнкси — это тоже уже арт-бренд, да, который очень дорого стоит. И, собственно говоря, вот эта вот история на аукционе Сотбис последняя, его, вот интересно, да, что он-то сам действительно, для чего этот Шрёдер монтировал в раму, чтобы уничтожить полностью эту картину. У него уже была идея вообще ее полностью уничтожить, потому что там говорят, что заело. Да. То есть он, на самом деле, это была акция против, да, и против аукциона, и против капитализации. И здесь я вижу, конечно, победу системы. Вот у нас есть некоторые такие неугодные клетки, неугодные системе, протестующие. И самое лучшее с ними не бороться, а включить свою логику. И я вижу, как очень грамотно эта логика, скорее даже капиталистическая, нежели идеологическая или тоталитарное государство. Потому что там, где у тебя есть тоталитаризм, есть другой, есть враг, ты продолжаешь бороться. А это мягкая система, да? Смотри, тогда получается, какая у нас ситуация сейчас? Да, это ситуация бесконечного вот этого плюрализма, да, всего очень много, разнообразно. Можно все что угодно, да, вот это вот какая-то всеобщая свобода, или то, что можно назвать полифонией, или даже какой-то разноголосицей, какофонией, может. Не возникает ли тоски по метадискурсу, как бы сказал это Леотар? То есть не хочется ли все это как-то обратно все собрать во что-то одно, в какую-то универсальную систему ценностей, потому что человеку на самом деле очень сложно в этом хаосе ориентироваться. Слушай, я вот на своем личном опыте вижу, что люди только хотят этого метанарратива, они хотят смысла с большой буквы, они хотят автора, хотят гения, который транслирует истину, и хорошую объясняющую систему, с которой можно жить, которая устраивает и функционирует. Но я вижу только один путь.
только один. Это всегда тоталитарный крах, это война. Потому что как только ты выбираешь эту одну все хорошо объясняющую модель, то у тебя всегда выпадет из нее кто-то, появится другой, появится иной, через которого ты будешь выстраивать свою идентичность. Если ты выстраиваешь свою идентичность через врага, то в какой-то момент ты начнешь уничтожать врага. И у тебя появится целый ряд там несвобод. Создать универсальную модель, которая была бы такая хиппи, цветы, коммуна на территории, например, большой, да, невозможно. Для культуры России, такой историосовской, велик всегда соблазн и тяготение к большим моделям, большим всеобъясняющим моделям, эсхатологическим, мессианским, которые транслируют истину и себе, и всему миру. Вот, но... А как ты относишься вот к постгуманистическому будущему? Ну, то есть, допустим, вот если мы сейчас считаем, что кризис, да? Ну, допустим, по поводу искусства, конец искусства уже много раз провозглашали, да, и, ну, там очередной этот конец искусства Борис Гройс там провозглашал еще там где-то в 80-х, 90-х годах, да. И какой, в принципе, следующий этап? Вот ты как бы, ну, все равно же мы предполагаем, что там. Да, как ты видишь дальнейший выход из этого тупика? Я-то вот, например, думаю, что, да, конечно, тут два варианта. Либо это вот катастрофа глобальная, да, если все уничтожится, потом все начнется с нуля, так? Либо это какой-то совершенно новый тип мышления, совершенно новый тип бытия даже, да, который определит потом новый тип сознания. Ну вот, допустим, вот эти все постгуманистические тенденции, да, и то, что человек, он просто перестанет быть тем человеком, каким он был раньше, ну, даже Homo sapiens перестанет существовать, вот он сейчас уже преобразуется в какой-то Homo virtualis, там, да, в Homo technicus, когда мы в каком-то симбиозе находимся, да, все время с технологиями и так далее. И, может быть, просто там будут совсем другие задачи, вообще другие проблемы, и поэтому и все эти проблемы с искусством, они тоже отпадут. Да. Сложно сказать. В принципе, я верю в слияние человека и машины. Это является, да, предметом моих рассуждений долго. Я думаю, и современной медицины, и, в общем-то, кибертехника дальше нас вместе с киберманифестом отправят в будущее, где человека в нашем представлении о человеке биологически не будет существовать. Это будет другое общество машин. Я за киберпанк. Ну, давайте мы на этой оптимистической ноте тогда совершим нашу очень интересную беседу. Спасибо. Да, и думаю, что мы будем продолжать эти темы обсуждать, потому что они очень важны и актуальны, мне кажется, для нас, для всех. Потому что мы уже, так сказать, одной ногой в этом, во всем. В этом киберпанке. Да, в этом киберпанке. Да, давай, за киберпанк. Спасибо. Спасибо большое.